Приветствуем вас на YouTube-канале Гагауз Медиа. Это проект «Единомышленники. Разбор». Да, друзья, разбор – главное слово этого проекта, потому что мы разбираем заявления политиков и пытаемся понять, кто и что сказал, и что стоит за их словами. Поэтому подписывайтесь на наш канал, давайте вместе анализировать и приводить себя к выводам, к правильным и нужным для развития нашего общества. Мы в студии Екатерина Жекова и Елена Карамит. Начинаем. С чего начнем? Давайте начнем с того, что 9 июля Конституционный суд Республики Молдова рассмотрел иск Министерства юстиции Республики Молдова. Иск заключался в том, чтобы узнать, насколько являются конституционными некоторые положения закона об особом правовом статусе Гагаузии, которые касаются организации выборов, которые касаются участия Гагаузии в назначении начальников МВД, СИБа и юстиции. Управление внутренних дел, да. Но давайте тогда начнем с того, что все-таки для наших зрителей и для себя еще раз почитаем, как прокомментировала решение Конституционного суда сама председатель Конституционного суда Доминика Маноля. Сказала она следующее, мы возьмем самое главное, что нужно понимать из этого решения. Да? Молдова является унитарным государством с единым центром власти, а статус автономии не означает создание второго уровня государства или отдельного правопорядка. Компетенции региона строго ограничены местными политическими, экономическими и культурными вопросами, рамки которых устанавливает парламент. Обеспечение национальной безопасности, работа полиции и юстиции – это фундаментальные функции государства, поэтому руководство Гагаузии не может участвовать в назначении глав региональных подразделений этих структур. Аналогичный принцип применен и к выборам. Избирательная система регулируется исключительно парламентом Молдовы. То есть получается, что Конституционный суд удовлетворил иск Министерства юстиции, и с оглашения этого вердикта выборы на территории Гагаузии будет организовывать Центральная избирательная комиссия Республики Молдова, так же, как она организует выборы, допустим, президента страны, парламента страны и примаров населенных пунктов, а избирая или назначая руководителей таких вот силовых служб, как МВД, еще раз повторюсь, СИБ и юстиции, оно не будет согласовывать это с гагаузской стороной. Решение Конституционного суда, конечно же, ждали все, и ждали 7 либо 8 числа, но так получилось, что 9 числа только суд вынес это решение. Теперь реакция какая была тех людей, которые как минимум в законодательном органе работают или же являются представителями политической элиты Гагаузии, да? Давайте проанализируем. Давайте. Например, Георгий Лейчо, первый заместитель председателя Народного собрания Гагаузии, сказал о том, что абсолютно неожиданное решение. То есть Конституционный суд принял решение, которое в Камрате или он лично не ожидал. И здесь можно поразмышлять, было ли это решение неожиданным для Гагаузии, или все-таки вот вся та ситуация, которая складывалась у нас в регионе и как раз-таки вела и привела к такому решению Конституционного суда. Давайте подумаем. Но Лейчу, который сказал, что это абсолютно неожиданное решение, давайте так. Первое, когда мы слышим заявления каких-то политиков, сразу вырабатывается отношение верю, не верю, да? Вот вы поверили, что для Лейчо это было неожиданным, такое решение Конституционного суда? Вы знаете, мне трудно поверить, если бы это был рядовой человек, который, возможно, не всегда следит за тем, что происходит в Гагаузии, который не вникает во все нюансы, который не имеет юридического образования, то тогда можно было бы сказать, что да, мог и не ожидать такого решения суда. Но все те процессы, которые друг за другом проходили уже начиная с 2023 года у нас на территории нашего региона, а еще больше те события, которые развернулись после ноября 2025, когда должны были быть организованы выборы, все это как раз-таки и вело к тому, что какое-то решение будет принято, и, скорее всего, это решение не удовлетворит гагаузскую сторону, потому что все попытки провести выборы оказались безуспешными, и вина, мы порассуждаем, чья вина, но... Но вы знаете, у меня еще вызывает вопрос такой момент, вернее. Господин Лейчо присутствовал на заседании Конституционного суда.
Да. И даже для него такое решение было неожиданным. То есть одно дело, когда ты просто наблюдаешь со стороны, другое дело, когда ты находишься в зале заседания суда. Более того, мы помним это видео, которое было представлено общественности, как Домника Маноли делала замечание господину Лейчу о ненадлежащем поведении в зале заседания. Ну да ладно. А можно еще один маленький нюанс? Мне кажется, что здесь мы должны вспомнить слова, сказанные Георгием Лейчу немного ранее на одном из ТВ. Он сказал о том, что мы заигрались в геополитику. И вот это высказывание Георгия Лейча, на мой взгляд, как раз-таки является очень хорошим ответом тому, почему такое решение Конституционный суд принял. Но тогда получается, что Георгий Лейч чуточку и противоречит сам себе, потому что, с одной стороны, он подтверждает, что мы заигрались в геополитику, но это было заявление, сделанное намного раньше, чем ситуация с заседанием суда. А потом он говорит, что совсем не ожидали. Ну так, может быть, это неожиданное решение надо было готовиться в свете тех событий, которые проходили в Народном собрании Гагаузии до того, чтобы не провоцировать принятие такого решения Конституционным судом. И в связи с этим я хочу, чтобы мы с вами проанализировали и те звоночки, которые были сделаны как минимум господином Орманже, который был исполняющим обязанности спикера Народного собрания Гагаузии. И помните, это его брифинг или это, может быть, было Да, просто... это был его брифинг после 2 июня, когда не состоялось заседание Народного собрания Гагаузии. Когда часть депутатов пили кофе в соседнем пили кофе. А рассмотреть они должны были постановление, которое совместно приняло... Компромиссное. Да, компромиссное постановление. Так вот, тогда Орманже, вот часть его обращения, когда он обращался непосредственно к своим коллегам, Орманже сказал следующее: «Выборы проведет ЦИК Республики Молдова, и вот эта ответственность за потерю полномочий ляжет на тех господ, которые сегодня трубят во все средства массовой информации, что ряд коллег, которые были в рабочей комиссии, сдают полномочия Гагаузии. Вот через 3 месяца запомните их хорошо, и вы узнаете, кто сдает полномочия Гагаузии». Итак, это было сказано господином Орманже тогда, когда не могли собраться для того, чтобы этот компромиссный документ обсудить, правильно? Ну, да. И часть депутатов, которые не вошли в состав этой рабочей группы, обвиняли своих коллег в том, что, дескать, этот документ не так сформирован, он не так сделан, и почему только 5 депутатов поехали на встречу с президентом из Гросу и обсуждали и согласовывали такой документ. То есть получается, что часть депутатов не доверяла другой части, но в недавнем прошлом они были одним большинством. Здесь, наверное, нужно отметить и то, что даже те, кто поехал в Кишинев, не все присутствовали на том заседании 2 июня. То есть участвовали в разработке документа, согласились с тем, что содержание документа должно быть таким, согласились в Кишиневе. А здесь, когда нужно было прийти для того, чтобы проголосовать и принять этот документ, который развязывал бы тот узел, который не позволял здесь, на территории автономии, провести выборы в Народное собрание Гагаузии, даже они не явились. А что это значит? Здесь это значит, что не было желания проводить эти выборы. Или не было желания действовать по тем законам, которые существуют и действуют на территории Республики Молдова, которые являются едиными для всей территории Республики Молдова. Ведь гагаузская сторона должна была привести свои документы, касающиеся избирательных кампаний, касающихся выборов в Гагаузии, к тому документу, в соответствии с тем документом, который был принят на уровне страны в 2022 году. Но получается, что вот эта риторика о том, что нам надо находить компромисс, нам нужен диалог с Кишиневым. Ведь эта формула такой риторики, да, она началась еще до того, как исчез из публичного пространства господин Константинов, потому что после визита Мустяцы, помните, в кабинет Константинову, Константинов первый же брифинг или пресс-конференция, как это назвать, первое, что он сделал у себя в кабинете, вот это видео, которое ГРТ транслировала, он сказал о том, что у нас нет другой родины, мы живем в рамках одной страны, и нам обязательно нужен диалог, нам срочно нужно восстановить. И, в общем-то, эта риторика шла. И вот этот согласительный компромиссный документ, это была как бы вот эта наработка, да, то, что сделано. И тут получается, что то большинство, которое... Вернусь к этой мысли, потому что я считаю, что за этим что-то стоит. То большинство, которое было при Константинове или у Константинова, оно хотело диалога, и об этом говорил Константинов.
ушла одна фигура, пришел другой Орманжи, который тоже из этого же большинства. Продолжал говорить то же самое. И в момент, когда есть компромиссный документ, исчезли депутаты, которые не хотели за него проголосовать. Более того, он даже не был обсужден. То есть вообще общество гагаузское не слышало, что за документ они там наработали и как к этому относятся депутаты. Очень интересный момент. Вот вы проследили такую цепочку. Теперь у нас уже другой человек является председателем Народного собрания Гагаузии. И то, что он говорит, это тоже давайте, мы призываем вас к диалогу, мы готовы к диалогу. С одной стороны, мы слышим очень много разговоров о том, что нам нужен диалог. А с другой стороны, мы видим действия, которые как раз-таки приводят к тому, что диалога нет. Что даже если и были какие-то результаты, хорошие результаты, может быть, как вы говорите, мы даже не ознакомились с этим документом подробно, то вот эти же люди, которые призывают к диалогу, разрушают результаты диалога. Ведь в этом диалоге участвовал и президент страны, и председатель парламента Республики Молдова, депутаты, в том числе и депутат из Гагаузии Александр Стояноглу, который тоже подсказывал, к чему могут привести так подобного рода действия наших депутатов. И, кстати, надо сказать, что Стояноглу до того заседания и до 7 числа еще предупреждал и призывал депутатов Народного собрания Гагаузии отнестись серьезно и все-таки рассмотреть и принять этот документ, потому что он в том числе назвал этот документ, помимо Орманжа, кстати, да, он в том числе назвал этот документ спасательным, потому что это и есть решение. А давайте посмотрим этот отрывочек, посмотрим и потом продолжим обсуждение. Давайте. Посмотрите, мы не зря несколько раз обращали внимание на дату рассмотрения представления Конституционным судом, потому что после этого наступит развязка. До 7 июля у нас есть возможность собрать заседание Народного собрания, принять вот это компромиссное решение и начать реальную процедуру выборов Народного собрания. То есть создаем Центральную избирательную комиссию, люди, которые туда входят, да, проходят необходимые там фильтры. Вот. После этого, как они проходят, это месяц занимает времени, мы назначаем. Это позволит нам, по меньшей мере, отсрочить рассмотрение этих вопросов в Конституционном суде, потому что Конституционный суд, руководствуясь общими принципами законодательного или избирательного права, не будет принимать какие-то решения в период самой избирательной комиссии. То есть есть такое общее правило, да, в избирательном плане, и это рекомендации Венецианской комиссии, целого ряда других структур, которые постоянно наблюдают за избирательными процессами. То есть для нас это шанс, потому что после принятия решения суда оно может соответствовать там, потому что ответ, который дал господин Бацан, очень уважаемый мною человек, он очень обтекаемый, он правильный по сути, вот, но тем не менее точка отсчета будет решение Конституционного суда. А решение будет таковым, что если вы не в состоянии, одно дело, что мы продемонстрируем, что мы в состоянии преодолеть этот кризис и провести выборы Народного собрания. Другое дело, что мы это не в состоянии сделать, и тогда Конституционный суд просто разъясняет, что должно последовать дальше. А дальше общая процедура, которая заключается в том, что Центральная избирательная комиссия, ответственная за проведение избирательных процессов в Республике Молдова, назначает и проводит в Гагаузии выборы. То есть получается, что Александр Стояноглу говорит о том, что шанс у Гагаузии был. И этот шанс был до 7 июля. Нужно было просто рассмотреть документ. Но, как говорит Александр Тарнавский, нам не дали возможность до заседания Конституционного суда проголосовать за компромиссное постановление. Если бы Кишинев принял бы после этого такое же решение, это была бы совсем другая история. Но рассмотреть этот документ не удалось. Есть мнение Валентина Гайдаржи, который говорит о другом. Если бы приняли компромиссное постановление, решение Конституционного суда было бы такое же, только нашими руками. Вы понимаете, что значит «нашими руками»? Я не понимаю, что значит «нашими руками». Я знаю только одно. Все, что сделано до сих пор, вот этот хаос, это рукотворная история, которая сделана руками депутатов большинства Шоровского, Константиновского, а затем и Орманжа, теперь и Валентина Гайдаржи. Только я теперь не очень понимаю, что с тем большинством, потому что оно было громким, а теперь оно стало молчаливым или неслышным.
Но вы знаете, что удивляет? Люди, которые говорят такие вещи, наверное, думают, что все в Гагаузии, все в стране верят тому, что они говорят. Но и среди их коллег, и среди жителей автономии, и среди жителей страны есть много людей, которые понимают, что это определенные уловки, и понимают, кто привел Гагаузию вот к такому решению. Но понимают, это не означает возмущаются. Но Конечно, есть они могут себе позволить так думать, ведь никто не возмущается, понимаете? Но вот на заседании Народного собрания Гагаузии Николай Дудогл как раз-таки возмутился. Мы можем послушать этот видеофрагмент и проанализировать. Вы говорите о последнем заседании. Возмущение Николая Дудогла напоследок. Давайте посмотрим. Честно говоря, нравится, как начал работу свою председатель Народного собрания. Он, в принципе, сделал уже несколько громких, хороших заявлений и попытался, в принципе, остановить то, что случилось вчера. Но при этом Гагаузия сильна, когда едина. Когда председатель Народного собрания делает заявление или отправляет письмо встречи с президентом страны, и в это время Башкан Гагаузии, я так скажу, исполняющий у нас 2-3 месяца, уже больше года, Башкан Гагаузии тут же выступает, что отправку президента страны. Другого времени нету. А как будет услышан председатель Народного собрания? Все делается для того, чтобы натравить друг на друга. Вот это провокаторское действие исполняющего органа привело к тому, что мы потеряли полномочия. И нужно честно признаться, потому что приезд в Гагаузии различных защитников Гагаузии, нулевых партий, которые ни 1% не забирают на голосах республиканских, они приходят в Гагаузию защищать. Кто они такие, чтобы Гагаузию защищали? Или же дополнительные из других районов какие-то патриоты Гагаузии приходят. Я понимаю, что наших патриотов, которые здесь сидят, но они приходят нас защищать. Все, вот это провокаторские действия привели к тому, что мы сегодня потеряли самое главное. Я говорю свое мнение, могут кто-то со мной согласиться, нет, но я считаю, что после вчерашнего дня кто-то должен нести ответственность, потому что у нас получается хуже, и никто несет ответственность. Все на зарплатах, все в кабинетах, все имеют привилегии. Да нет, пора уже это остановить. Мы до этого говорили председателям Народного собрания и коллегами, что да, где-то виноваты, может, все, которые поддержали эту власть. Да, но кто знал, что такая власть будет беззубая совсем, которая полностью использует сегодня власть в автономии именно для себя. Поэтому я считаю, что сегодня Илья Семенович сегодня присутствует, я говорю прямо в глаза, не в коридоре, что по идее он должен сам сегодня подать в отставку, даже не ждать, чтобы его снимали. Потому что в любых действиях, если происходит какое-то чрезвычайное действие, кто-то должен брать ответственность на себя и пожелать другим исправить ситуацию. Из всего сказанного, как мне кажется, это заявление такой протест, когда его эмоции и его слова говорят о том, что чаша переполнена, надо что-то делать, и то, что он предлагает, да, помимо того, что он предлагает уйти в отставку, отправить в отставку, вернее, господина Узуна, он говорит о том, что все, что делалось до сих пор, натравливались друг на друга люди в гагаузской автономии, и в том числе Камрат и Кишинев. И мне показалось, что провокаторские действия некоторых партий и лидеров партии, о которых он говорит, это как раз протест против недавнего всемолдавского форума, который был проведен здесь в Камрате. То есть, первое, что возникает, какая картина у меня возникла вот это, а у вас? Да, у меня возникла та же самая картина, и здесь вот очень трудно не согласиться с Николаем Дудогло и по всем вот этим пунктам, по которым вы прошлись. Действительно, все эти действия, которые в последнее время мы наблюдали в Гагаузии, иначе как провокаторскими не назовешь, и иначе как натравливание Камратов на Кишинев не назовешь. Ну что значит назначать дату проведения выборов, когда ты понимаешь, что эту дату все равно отменят? Что значит участвовать в создании документа, который является компромиссным, а потом не прийти на заседание, на котором оно будет рассматриваться. И даже не представить этот документ, это очень важно, вы понимаете? Да. То есть мне кажется, что через это как раз они и продемонстрировали свои отношения. То есть документ даже не был представлен на заседании Народного собрания Гагаузии. Мы не услышали мнения депутатов по конкретному документу, который разрабатывался. Если это не пренебрежение этим самым документом, а значит и работой той самой рабочей группой, которая была согласительной, назовем ее так, да, то что это означает? И почему депутаты НСГ думали, что Кишинев,
как минимум те депутаты от парламента, которые не голосовали, а разрабатывали этот документ, должны бы отнестись к этому очень просто. То есть о каком диалоге потом говорит и Гайдаржи Валентин, когда они все еще продолжают требовать диалога или просить его? Это очень просто удивительно, потому что они не просто просят о диалоге, но две ветви власти поступают вразрез, даже в противовес друг другу. Мы видим, что, допустим, новый спикер парламента говорит о том, что мы хотим встречаться с президентом страны, хотим встречаться с Игорем Гроссу, с председателем парламента страны. И прямо же в это же время, как говорят, аккурат в это же время выступает Илья Узун, который говорит о том, что Майя Санду должна подать в отставку президент страны. А что вы в этом усматриваете? Смотрите, что я в этом усматриваю. Можно сказать, что это два отдельных человека и два разных видения. Но я очень хорошо помню заседание, на котором 3 июля, кажется, было это заседание, когда был избран спикером парламента, вернее, спикером Народного собрания Гагаузии Валентин Гайдаржи. И тогда выступил Илья Узун и сказал, что это очень правильно, что это очень хорошая кандидатура. Это мне позволяет говорить о том, что они все-таки действуют вместе. Да, у них одно видение. И еще что позволяет мне говорить о том, что это одно видение, ведь вот тот документ, который после компромиссного представил Валентин Гайдаржи, который мы назвали каким документом? То был компромиссный, а этот альтернативный. Да, вот этот альтернативный документ опять же поддержала та же группа людей. Этот документ поддержал и Илья Узун. Этот документ поддержала платформа 111. То есть у меня практически платформа 111 разработала этот документ. Да, так получилось, что они даже его разработали. Так получается, что когда они действуют раздельно и когда они действуют вместе. Мне кажется, что они всегда действуют вместе, просто разная тактика. Вы меня подвели к мысли, а может быть теперь мы наблюдаем хаос не только в Народном собрании, а хаос и внутри того самого большинства, сотворенного господином Шором и его приспешниками в Гагаузии? Может быть, все может быть. Но потому что есть какая-то не то что несогласованность, то есть было видно, если уж вернуться и к заседанию Народного собрания Гагаузии и поговорить о той атмосфере, которая там, то была видна некая растерянность совершенная. Но она была настолько очевидна, что мне было непонятно, почему так все такие поникшие, и не было слышно даже тех депутатов, которые всегда имели что сказать из фракции социалистов, из других представителей. Это было очень удивительно, потому что даже если рассматривать какой-то самый простой вопрос, то обычно в Народном собрании Гагаузии очень много желающих высказать свое мнение или предложения по тому или иному вопросу. А здесь выступили только два депутата, которые не присутствовали не поднимались в кабинет председателя Народного собрания Гагаузии и вместе со всеми не обсуждали тот документ, который потом они представили. А был на заседании депутата из Бишалмы? Я его не увидела. Может быть, и был, но я обычно, когда он есть, его слышно. Надо посмотреть. Я не увидела, я не запомнила, был ли он среди депутатов. Но мы не запомнили, потому что никто из них ничего не говорил. Я вам хочу другое сказать. Я вообще никого не запомнила на этом заседании, хотя практически все стулья были заняты. И это тоже удивительно для этого состава Народного собрания Гагаузии, тогда, когда мы знаем, что они всегда кричат. И всегда кричат все, и перекрикивают друг друга. И тут, когда есть такое решение, у них полное гробовое молчание. Чем это объяснить? Либо они поняли, что они вляпались, но если только они вляпались, это полбеды. Но это ответ на те бездействия, которые Народное собрание Гагаузии обеспечило, как бы это ни звучало, да? Бездействия, которые обеспечили такой результат. Мне кажется, что в истории и это Народное собрание Гагаузии, и этот исполнительный комитет Гагаузии останутся как органы власти, которые привели Гагаузию к такому исходу, к тому, что Конституционный суд принял эти решения. А давайте посмотрим, ведь были еще заявления, мы тут разбираем с вами заявления, кто чего сказал и как к этому относиться. Выступили же, несколько еще было в общественной, в публичности, вернее, было несколько заявлений. Госпожа Влах. Ирина Влах сказала, 30 лет Кишинев и Камрад учились слышать друг друга. 30 лет буквально по крупицам строили доверие. И все это перечеркнули одним безответственным решением. Она имеет в виду решением Конституционного суда. Что вы скажете? Очень удивительно, потому что она юрист, и потому что она доктор права, и потому что для меня стало удивительно, перечеркнули одним
безответственным решением Конституционного суда. Конечно, все то, что вы говорите, это верно, но я вспоминаю те 2 последних года, когда она исполняла свой 2-й мандат, и я помню, что чуть ли не каждый день в ее кабинете готовились видеоролики, она снимала видеоролики, и это было натравливание жителей автономии на Кишинев и на центральные власти нашей страны. И почему это не считать теми провокационными действиями, которые подвели и привели к тому, какое решение сегодня принял Конституционный суд? Ведь та риторика, которую использовала госпожа Влах, никак не работали на то, чтобы был услышан Кишинев или был в Кишиневе услышан Камрад. А у меня еще, знаете, какой вопрос возник? Ведь Ирина Влах, когда недавно было решение Конституционного суда относительно ее партии в том числе, она же не пошла на заседание Конституционного суда для того, чтобы защитить себя, свою партию. И сейчас, когда было заседание Конституционного суда по этому вопросу, может быть, она тоже могла присутствовать, я не знаю, но говорить об этом только после случившегося и не воспользоваться тем, что тебя, как Ирину Влах, Гагаузии знают, тебя знают все политики, которые сидят в Народном собрании. Более того, там есть люди, которые тебя поддерживали и, возможно, сейчас еще поддерживают, и твои сторонники в том числе. Почему ты не предостерегла ту же общественность молдавскую, тот же Конституционный суд? Ты могла сделать такое заявление ты могла сделать такое заявление здесь, в Гагаузии, ты могла прийти в зал заседания Народного собрания и обратиться к коллегам и подсказать, как доктор права, а что было бы правильным решением на этом этапе. И она это не сделала. Вы абсолютно правы. Действительно, человек, который проработал 8 лет башканом Гагаузии, который имел здесь поддержку жителей региона, мог бы прийти. Возможно, она была бы услышана. Но она этого не сделала, и вопрос, почему она это не сделала, что за этим стоит, он остается открытым. И, конечно же, высказал свое мнение по поводу решения Конституционного суда Михаил Влах, который призвал вмешаться в международные структуры, собрать съезды граждан. Но вмешаться он призвал международные структуры. Какие международные структуры? Которые отвернулись от Гагаузии из-за того, что он, Михаил Влах, вместе с Ильей Узуном и экс-спикером Дмитрием Константиновым побывали в Израиле. И после этого все международные структуры перестали иметь какие-либо отношения с нашим регионом. Он к ним хочет обратиться? Я только вообще не могу понять. Михаил Влах, который, в общем-то, был одним из тех людей, кто и Всемолдавский форум затеяли, да, и еще много других мероприятий здесь, и митинги все, и прочее, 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 и связь с Шором однозначно, и об этом говорит та самая позорная фотография, которую сами же они и выставили тогда, после возвращения со встречи с этим Шором. И когда человек говорит, что мы призываем вмешаться в международные структуры, сколько права у этого человека вообще призывать? У меня вопрос вообще к правоохранительным органам. А как так получается, что люди, которые производят этот демонтаж каких-то правильных, нормальных вещей, у правоохранительных органов нет вопросов к этим людям? Как минимум к Михаилу Влах. Человеку, который организовывал огромное количество митингов, на которые пытались и который передал собрать ГРТ, людей. как нам всем, мы уверены, что ГРТ передано, потому что Михаил Влах на тот момент, когда он был на этой встрече, напомню для наших зрителей, что он тогда был членом наблюдательного совета общественного телевидения и радио Гагаузии. И, скорее всего, что он договорился, что я вам помогу иметь столько эфира, сколько вам надо, потому что весь эфир именно после их визита стал отражать точку зрения шоровского большинства, да и только. А для меня очень удивительно, знаете еще что? Что получается, что именно эти люди, их же уже в Гагаузии можно перечислить на пальцах, кто привел Гагаузию к такому решению Конституционного суда. Это и Илья Узун, и Михаил Влах в том числе, и ряд активистов из той же платформы 111 и так далее. И вот он хочет собрать съезды граждан, то есть и подвели к этой черте Гагаузии, да еще теперь в это хочет вовлечь и всех жителей нашего региона. Я вам хочу сказать так, хотеть не означает мочь. Показал свои способности Михаил Влах и Илья Узун собирать эти митинги протестов,
и мы поняли, что... Они поняли в первую очередь, не только мы об этом говорили еще тогда, когда они эти митинги проводили, что уже нет того самого заряда энергии для этих митингов, и постепенно они отказались от этих митингов и перешли на какие-то платформы. И платформа Михаила Влаха и Вани Паня тоже как-то не очень состоялась, и осталась только платформа 111. В платформе 111 энергии вообще нет, потому что все то, что там обсуждают и предлагают, потом это озвучивается, как мы уже тут повторимся сейчас, да, депутатами Народного собрания Гагаузии, как максимум это озвучил Валентин Гайдаржи. То есть получается, что структуры разные, а сценарий один. И так у Михаила Влаха нет никакой силы организовать какой-нибудь съезд. Более того, это моя личная точка зрения. Более того, я почти уверена, вы знаете, на этот съезд придут те же, кто сегодня представляет, не умаляя достоинства ни одного человека, собираться в платформы и делать что-то важное и нужное, но тогда, когда в действиях этих гражданских платформ нет каких-то вот таких сценариев или таких следов шоровских или еще каких-то людей, которые за деньги или в силу геополитических интересов хотят что-то менять в гагаузской автономии и баламутят больше, чем наводят порядка. Я думаю, что никаких у них сил нет на собрании. Это без как сказать вам, это просто заявление, а вот увидим, время покажет, они не соберут. Ну да. Другую мысль высказал экс-депутат, если не ошибаюсь, Народного собрания Гагаузии Роман Тютин, который сказал о том, что если выборы в Народное собрание Гагаузии проведет Центральная избирательная комиссия Республики Молдова, Гагаузия объявит бойкот. Давайте порассуждаем. Тютин сказал? Да. А кто такой Тютин? Роман. То есть это тот самый человек, который был депутатом Народного собрания, да, потом почему-то был в бегах и скрывался от правоохранительных органов, затем вернулся, затем был в каких-то скандальных отношениях с партией социалистов. Первоначально он был в партии коммунистов, потом он был в партии социалистов, потом дружил с Додоном, потом рассорился с Додоном, потом пытался стать еще раз депутатом. Да ладно, не получилось, в этом ничего страшного нет. Человек любой имеет право баллотироваться и кандидироваться. Вы знаете, мне кажется, что на вот это высказывание Романа Тютина очень хороший ответ еще задолго до проведения заседания Конституционного суда дал тот же Александр Стояногло. Я слышал тут, во всяком случае, такие суждения, что мы не позволим, призовем людей не выходить. Это мне похоже немного, знаете, на детский сад какой-то там. Непонятно, что значит не позволят. Это запретят людям приходить на избирательные? Давайте и этот вариант или эту модель рассмотрим. Хорошо, они выйдут люди. Тогда я вас уверяю, что будет следующее обращение в Конституционный суд, который повлечет за собой другую форму управления Гагаузией. Да, автономия остается. В автономии должен быть башкан. В автономии должен быть представительный орган Народного собрания. Да? Но и в ситуации, когда вы не можете организовать эти выборы, выбрать этих людей на переходном периоде или на определенный период вы просто назначите. Знаете, какой вопрос сейчас? Есть интересный комментарий Петра Пашалы, первого спикера Народного собрания Гагаузии. И написано следующее. «Куплю билеты, пойду пешком. Не говорите глупостей, надо готовить и проводить быстрее выборы. Дата назначена, этот состав НСГ должен провести выборы и мирно сдать полномочия». Я честно хочу сказать, что я не понимаю такой комментарий под новостью идеи Романа Тютина, о которой мы только что говорили. Как вы понимаете мнение Петра Пашалы? Вы знаете, подобного рода высказывания уже были. Их высказывал Илья Узун, что мы проведем выборы вне зависимости от того, и не только Илья Узун, это подхватывал и Михаил Влах, если я не ошибаюсь. Они говорили о том, что мы проведем эти выборы, даже если у нас не будет денег из бюджета Гагаузии, мы найдем финансы, мы все-таки проведем. Но я вижу, что они уже отказались от этой мысли, но Петр Михайлович еще продолжает эту мысль и думает, что таким образом можно провести выборы в Народное собрание Гагаузии. Я просто думаю о том, насколько примарии захотят подключаться и проводить выборы вот таким вот образом против законодательства Республики Молдова, насколько люди активно будут участвовать в таких событиях, зная, что это противоречит законодательству Республики Молдова. О чем говорит Петр Пашалы, когда говорит, этот состав НСГ должен провести выборы и мирно сдать полномочия? Какие полномочия сдать мирно? То есть получается, что он их удерживает каким-то образом, да? Еще хочет что-то сдать или что? Я не понимаю. Так получается.
Может быть, еще необходимо упомянуть господина Танасия, который в прошлом возглавлял Конституционный суд, и он тоже высказался по поводу этого решения Конституционного суда и сказал следующее. Автономия заканчивается там, где начинается суверенитет государства. В унитарном государстве существует одна полиция, одна система национальной безопасности и одна избирательная система. У этих институтов могут быть территориальные подразделения, но не разные центры власти. И вот мне вот эта мысль понятна. Не потому, что я хотела бы, чтобы у Гагаузии какие-то полномочия забирали, но мне совершенно непонятно было последние 10 лет, если еще не больше, как представители, руководители, вернее, Гагаузии, что в НСГ, что в исполнительном комитете, не только распоряжались этими полномочиями, которые были закреплены в законе об особом правовом статусе Гагаузии, но еще как они высказывались и как они дорожили этими полномочиями, и как они пытались укрепить этот закон, понимаете? И мне очень недоставало вот этой политической воли зрелой у тех людей, которые действительно отстаивали бы этот закон и не давали бы шанса даже Кишиневу задуматься над тем, что какие-то полномочия надо убирать. То есть, получается, сегодня я понимаю то, о чем говорил господин Стояногло в нашей студии, что у нас, оказывается, так много было, непозволительно много было полномочий, что сегодня вот такое утверждение господина Танасия, что это одно государство и существует одна полиция, одна система национальной безопасности и одна избирательная система. Не может быть ничего другого. Надо, наверное, напомнить, что решение Конституционного суда является окончательным и обжалованию не подлежит. Наверное, это такая логическая концовка этого нашего выпуска. Что будет дальше в Гагаузии, будем наблюдать, смотреть, будем анализировать. Да, и на этом поставим точку. Друзья, до встречи. Вот таким получился сегодня разбор. Мы, конечно же, будем следить за тем, какие заявления делают наши политики. И, безусловно, будем их тут разбирать. И вы оставайтесь с нами, ставьте лайки нашим видео, пишите комментарии. И, конечно, подпишитесь на наш канал. Пусть нас, людей, которые анализируют и понимают, что происходит, станет больше в нашей стране.